Лидер «Батьківщины» Юлия Тимошенко в понедельник 26 апреля пришла в Верховную Раду с новой прической. Ее волосы были аккуратно уложены в пучок. Сегодня Юлия Владимировна была в платье черного цвета, и такого же цвета была обувь. К платью она выбрала классическую форму серьги и очки с черной оправой. В макияже присутствовали светлые и теплые тона, но в руке у нее сегодня было несколько браслетов. Юлия Тимошенко рассказала, как ей удается так хорошо выглядеть, отвечая на вопрос журналистам о том, делает ли она какие-то уколы красоты, чтобы поддерживать такой хороший вид. Юлия Владимировна сказала, что ее внешний вид – это результаты того, что она просто смогла отдохнуть.